Кожна людина, яка проживає або тимчасово перебуває на території України, має право на захист від впливу іонізуючих випромінювань. Стаття 3 закон України про захист людини від впливу іонізуючих випромінювань. Серед багатьох теорій виникнення людини не останньою є теорія про те, що людина являє собою результат мутації нервової системи вищих савців під дією високих доз космічного опромінення, яке зненацька виникло в певних частинах землі внаслідок певної космічної аварії. Мабуть, з тих пір людина і радіація не розділимі. Повсякчасно ми всі зазнаємо впливу різних видів опромінення. Існує природний фон, зумовлений космічним випромінюванням. да выпрямлением природных радионуклидов, распределенных в земле, воде, воздухе и других элементах биосферы. Это все те э, материалы, особенно часто применяются строительные материалы, которые применяются вот, в, э, в предстоятельстве помещений. Большое значение это имеет в виду граниты, это э, кварцевые ну, пески. Э, кроме того, большую роль играет э, ну, радон в формировании общего фона излучения. Имеется данные о том, что на самом деле там, где имеется концентрация гранита, там фон повышен. Ну, кстати, кстати, еще и люди получают определенную дозу при полетах в при полетах в самолетах, там тоже доза, значительную получают дозу радиации при этом. Исное выпроминение выковано практической деятельностью самой людины. Особого важливым является использование ионизующего выпроминивания в современной медицине, как для диагностики, так и для лечения. Рентгенодиагностика это сегодня не только рентгенодиагностика, это сегодня рентгенская компьютерная томография и фактически вся органическая патология, то есть, которая связана с тоничными нарушениями, которая касается, скажем, контрастных естественно, сред это и лицевой череп, это и скелет, опорно-двигательный аппарат, это дыхательная система, мочеполовая система. Это все рентген, рентгенские методы исследования. Но, скажем, для исследования костей и легких рентгенологические метод это основной скрининг. Основной скрининг и маммографический это золотой стандарт, без которого тоже рентгенологические методы не могут. Ну и сложные рентгенангиографические методики это тоже золотое сечение. От этого тоже медицина уйдет не скоро. Радіологія це розділ науки, який вивчає найважливіший метод діагностики і найбільш поширений метод лікування злоякісних новоутворень. Але вже на перших етапах вивчення рентгенівських променів було виявлено, що вплив високих доз випромінювання викликає пошкодження тканин людини, пухлини і навіть смерть. 1895 відкриття рентгеном випромінювання, що було названо на його честь. 1896 перше використання рентгенівського випромінювання для лікування ракових захворювань. Відкриття радіоактивності Бекерелем. 1897 інформація про перші випадки пошкодження шкіри через випромінювання. 1902. Перша публікація про ракове захворювання, причиною якого стало рентгенівське випромінювання. 1903 досліди на мишах показали, що випромінювання індукує лейкемію і стерильність. 1911 – перша інформація про виникнення лейкемії і раку легенів у людей в результаті професійного опромінення. 1911 – в Германії опубліковано дані про 94 випадки виникнення пухлин серед них 54 у радіологів. Будь-яка нова технологія має свій позитив і свій негатив. Уникати рентгенівської діагностики не варто, адже вона забезпечує постановку 80% діагнозів, в тому числі діагностику раку і туберкульозу. А уникнути шкоди дуже просто. Варто лише дотримуватись певних правил і норм радіаційної безпеки. Саме з метою розробки таких норм, а також ознайомлення із системою контролю і регулювання їхнього забезпечення, в березні 2004 року в Києві проводився семінар МАГАТЕ із радіаційної безпеки. Цей семінар проходив на базі інституту онкології. В онкології може бути те оборудовання, яке використовують в своїй основі істочники недіручого злучення. лучевая терапия – это один из мощных, одно из мощных средств лечения онкологических больных. Внедрение в лучевую диагностику в Украине передовых технологий, во-первых, расширило количество показаний к проведению радиологических процедур. С другой стороны, рентгеновская компьютерная томография, широко используемый метод, сопровождается достаточно высокими лучевыми нагрузками. Кроме того, около 80% рентгенологического оборудования диагностического в Украине уже отработало свой ресурс, является устаревшим, а следовательно, кое-где и при проведении медицинских процедур допускается преувеличение предельно допустимых доз для определенных контингентов населения. В связи с этим уже несколько лет, более пяти лет в Украине ведутся разработки по регуляции радиационной безопасности при проведении медицинских диагностических процедур. Существует служба областная радиационной безопасности, это внут... ведомственная внутренняя наша служба радиационного контроля, которая на местах проводит плановые и экстренные работы по соблюдению всех этих норм радиационной безопасности. В частности, на этот семинар приглашены, скажем, лучшие специалисты из областей, из Запорожской, из Донецкой, из Днепропетровской, которые, в общем-то, не только являются основными разработчиками всех этих нормативных документов, но и являются, скажем так, школой для того, чтобы обучать специалистов в других регионах. Цель и задачи этого семинара повысить уровень качества знаний специалистов, которые непосредственно работают в условиях Украины. В області реєнновської діагностики і також лучової терапії. в промисловості і медицині джерела випромінювання виходять з ладу набагато частіше ніж на атомних станціях, а навіть один квант випромінювання може викликати зміни на клітковому рівні, так звані мутації, які в свою чергу здатні привести до генетичних вад і онкологічних захворювань. Компьютерная, кстати, томография дает значительные дозы. Для того, чтобы сравнить, можно сравнивать, есть специальные таблицы, примитивно можно сказать так, один сеанс флюорографии – это полтора дня фонового облучения. А превышение дозы может быть вызвано, во-первых, недостаточно качественностью трубки рентгеновской устаревшей, повышается экспозиция, во-вторых, отсутствием, скажем, дозиметрического контроля, дозиметрической поверки, потому что многие приборы уже просто невозможно правильно поверить. И выполнение некачественных исследований, некачественных снимков, которые требуют потом до обследования, переобследования. Мы э, технически очень плохо оснащены, мы работаем на оборудовании, которое износилось. И 80%, например, рентгеновского оборудования в стране, оно просто уже давно уже должно быть списано, но потому что у нас гениальные люди, они ремонтируют, налаживают, стараются. Є такі рентгеновские установки, которые просто находятся в прідоварійному состоянии. Від опромінення високими дозами обов'язково виникають детерміновані ефекти, тяжкість яких виростає прямо пропорційно до дози опромінення вище порокового значення. Ефекти виявляються по-різному: опіки, випадіння волосся, змінення складу крові, безпліддя, катаракта, пошкодження центральної нервової системи. Для того щоб запобігти небажаному лиху в Україні розроблено і активно впроваджується державна система безпеки в радіології на рівні світових стандартів. Существує в Україні інфраструктура радіаційної безпеки населення. Она обеспечивається рядом регулюючих органов комітет ядерного регулирования, міністерство здравоохранения України, Міністерство екологическої безопасності. Как обстоит, знаете, одним словом это не скажешь. В принципе, она обеспечена. Следующий этап – это сейчас создание центральной рентген-радиологической лаборатории, центрального рентген РО э, на базе нашего института которая будет, в общем-то, возглавлять всю эту деятельность по Украине. И мы полагаем, что вот создание центрального регулирующего образ, органа над областными, которые совместно с научными исследователями, исследованиями, совместно с Академией медицинских наук Украины, совместно с Национальным комитетом по радиационной защите возглавят это дело. И в течение нескольких лет мы осуществим сертификацию, во-первых, всех источников инизирующего излучения. Во-вторых, будем очень надеяться, что нам поможет МАГАТЭ, чтобы оснаститься дозиметрами, дозиметрической аппаратурой. И в общем-то я думаю, что Украина недалека для того, чтобы достичь международных стандартов этой области. Спостереження за жителями Хіросіми і Нагасаки, що зазнали опромінення, підтвердило існування патологічного ефекту, викликаного іонізуючим опроміненням, який іще раніше був виявлений у радіологів. У цих людей захворюваність на рак була набагато вища ніж у еталонного населення. Є така доза, яка вона називається генетично значима доза, або остаточна доза, яка попадає на ганади людини при проведенні будь-яких іслідувань. Знайдено правильну стратегію вирішення питання, яка, окрім державної системи контролю, включає в себе розробку нових технологій. Новые технологии для населения, для клиники, они хороши. Тут два аспекта. Во-первых, сразу меньшая доза нужна для исследования. Во-вторых, исследование выполняется ну, практически в режиме реального времени, то что через несколько секунд после экспозиции доктор наблюдает изменения на экране. Больному не нужно ждать несколько дней, и он может быть тоже дообследован в низких дозах. Э без превышения лучевых нагрузок. Ну и опять же, это не использование пленки, это очень большой экономический эффект. Это возможность бессрочного хранения архива. И это телемедицина. То есть любой из этих снимочков можно проконсультировать на расстоянии в сети интернет и получить заключение специалиста, если такового на месте нет, или возник какой-то затруднительный случай. І все ж таки, незважаючи на безліч переваг цифрової рентгенології, саме випромінювання, нехай і зменшене, залишається головним чинником діагностичної процедури. Отже, друга складова стратегії – це захист і для лікаря, і для пацієнта. Нікакі сучасні технології, ні употреблення пленок з високою чувствительністю, ні касет, ні цифрових технологій жаль, в значительній степені, ці всі дози не знижають. Оптимальным вариантом на мировом уровне, сейчас на европейском уровне, если можно так говорить, является защита пациента всех неснимаемых участков тела человека. То есть я вот проработал 29 лет, и вот буквально только два года назад мы вычитали и начали применять защиту глаз. При любых исследованиях, самых минимальных, то есть даже если человеку снимают зуб, тем более здесь близко находится трубка и близко рассеянное излучение. И в значительной степени страдает роговица и хрусталик глаза. Обязательно нужно применение очков. Дальше следующим обязательно укрыть надо щитовидку. И дальше надо укрыть все тело человека. Особенно при, допустим, снимке верхней челюсти, то остаточная доза попадает на гонады человека. И тогда здесь получается, что... Практически на гонадо человека при снимке одного зуба попадет 75% излучения. Но есть один маленький нюансик – защита, защите рознь. Два интересных момента. На сегодняшний день здесь есть фирма «Оника» в Киеве, которая в прошлом году получила медаль за качество выпускаемой продукции, нашу украинскую. Это украинский производитель, это сертифицированное Министерством здравоохранения продукции. И мы вот всем рекомендуем применять эту защиту. Есть средства рентгеновской защиты, но они довольно-таки старые. А ведь по теории, и можно даже проверить, что например, тот фартук, он в лучшем случае лет 5-10 может защищать, а дальше он уже свои свойства теряет. Поэтому в свое время мы задумались над тем, чтобы поставлять средства массовой защиты. И поставляли. Но так как мы поставляли российского производства, поставляли импортного производства, отличались они, конечно, во многом. Российские дешевле, но они менее долговечные. Импортное производство дороже, не каждая больница может себе позволить. Поэтому мы когда-то пришли к мысли, к идее, что необходимо это дело попробовать производить самим. На сегодняшний день мы производим, но, к сожалению, наш бюджет не настолько богат, чтобы все больницы обеспечить средствами индивидуальной защиты. И поэтому идет это довольно-таки не так уж на Но в то же время потихонечку наша страна становится на ноги. Все мы, наверное, это видим и чувствуем. И я думаю, что в ближайшее время спрос на эти все вещи будет намного выше и больше будет востребован. Мы находимся в Рене-ангиографическом кабинете, где ведется подготовка к ангиографическому исследованию. Пациент. Перед тем, как ему начнется диагностическая манипуляция, тщательно укрывается рентген-защитными специальными приспособлениями. Это пластины, которые позволяют перекрыть незадействованную конечность. Это специальный жилет, который обеспечивает защиту органов брюшной и грудной клетки. Это то, что касается пациента. Персонал кабинета также должен быть обязательно одет в специальные средства защиты. Это для оперирующего или исследователя хирурга передник двухсторонний защитный, приспособление для защиты щитовидной железы, а также шапочка для защиты головы. Операционная сестра. Должна также быть одета в средства защиты, обязательно передник, обязательно приспособление для защиты щитовидной железы. Также должны сотрудники иметь индивидуальные дозиметры. Которые фиксируют, которые фиксируют дозу облучения, которую получает персонал во время проведенного исследования. В обязанности врача и персонала кабинета входит обязательное обеспечение радиационной защиты пациента. Кроме всего того, что можно сделать технический аппаратом, и диафрагмировать поле облучения, используются также дополнительные средства. Защиты. При исследовании органов грудной клетки используется специальный теленик для защиты пациента, который одевается, так как пациент лицом находится в пленке, одевается на пациента сзади, чтобы можно было защитить область гона. Для защиты щитовидной железы при исследовании органов грудной клетки используются два вида защитных приспособлений, которые, одно из которых имеет вот такую форму и одевается на шею. Второе, при исследовании, например, придаточных полостей носа, используется следующие следующее приспособление, которое, так как пациент снова же находится лицом к пленки одевается сзади для того чтобы предупредить облучение сзади э, щитовидной железы отдельной строкой отдельной строкой у нас э, всегда выделяется средство защиты для детей Одно из, одна из таких модификации средств защиты для детей это является тоннель для исследования маленьких пациентов, куда помещается ребенок при исследовании тазобедренных суставов. Ребенок мама с противоположной стороны может ребенка держать остается для зоны обучения, например, тазобедренные суставы, но и они также защищаются отдельными вот такого, такой формы приспособлениями, чтобы перекрыть у девочек внутренние половые органы, у мальчиков перекрыть наружные половые органы и осталась зона обследования, зона интереса только для тазобедренных суставов. Мы пытались сделать таким образом, чтобы наши средства защиты обеспечивали защиту всех методик исследований. И мне кажется, что мы достигли этого. Вот сейчас в створе проведения семинара МАГАТЭ мы показали наши средства защиты и ведущим специалистам мира они очень понравились. Попередженный, значит, озброенный. Отже, знаючи все те, необходимо дотримуватись третьей, найголовнішою складовую стратегии безпеки. При проведенні будь-якої діагностичної або лікувальної процедури ви маєте право знати, яку дозу опромінення ви отримуєте, і вимагати використання необхідних засобів захисту. І пам'ятайте, ваше право на інформацію забезпечується вам статтєю 4 закону України про захист людини від іонізуючих випромінювань. З вами була Лідія Буцька. Чекаю на ваші запитання і пропозиції.